тим часом у залі очікування ця красуня дуже старається звикнути до пильного прицілу камер. Мене звати Єлена Толстоногова, я працюю вокалісткою. Всі мої друзі зараз спрашують, Лен, ну чому ти вот, не участвував раніше в «Голосі країни»? Ну ведь були вже кастинги, чому ти не ходила туди? Я дуже сильно волнувалася і просто дар речі втратилася. Коли я працювала в банкет, Я даже не знала, его, как сказать что-то вообще. Мне нужно было даже поздравить именинника. Я даже забывала имя человека. Могла вот так в микрофон просто забыть имя и молчать. И так жутко получалось некрасиво. Ну, в последнее время мне удается все-таки собрать волю в кулак. Хочется расти дальше, развиваться, учиться. Поэтому я здесь, поэтому я пришла сюда. Это все очень переворачивает внутри. Это самое грандиозное, наверное, событие в моей жизни. Класс. голос. Чути в лісі, ластівки гніздеж, звили в стрісі, а віщо жене отаруплає, тьохнув пісню соловей заїд. Плачу. Она что-то, начала лучше. И вчера в садочку, в тихому куточку, ждет девчина, ждет. <плодисмент> Вот ваш тренер. Слава. Поздравляю. А что, я ж пока только обнял. Я просто на миг не обнял. С этого все начинается. Как вас зовут? Меня зовут Елена Толстоногова. Невероятно. Сережа это... влюблен. Я влюблен, чувствую. да. Это, это не ты Сережа, все влюблен, слушай других. Вы его не слушайте. Каждый раз влюблен, влюблен, влюблен. Но почему вы повернулись в самом конце? Мне показалось, что когда два наставника повернулись, вы в середине песни чуть-чуть расслабились, и э, мне вот как раз подумал, что надо, вот нет, нет, соберитесь, вновь, вновь обратно, и, и в финале, когда вы заканчивали, уже так. Ангельский, я думаю. Замечательно. Наш муж. Спасибо большое. Э, ну просто ангел, ну правда, правда. Спасибо. Это, это чистейший голос, и вам народное очень идет, правда. Спасибо я большое. не ожидал от себя, что я это скажу. Потому что Спасибо. я обычно за современное, заму, но вам невероятно идет. Я на, на, нажал и ни с колечки не жалею. Рад, что... Спасибо, красивому реально. голосу еще такая прекрасная внешность. Спасибо большое. Скажите, а как долго вы поете, занимаетесь музыкой? Ну, пою еще с маленьких детских годиков, наверное. Ну, вот пою. А какая мечта вот у вас так, есть конечно. в жизни? Хотелось бы, конечно, выйти на очень высокий уровень вокала, заниматься профессией, писать песни. Вот хотелось бы это дальше продолжить. Ну, на очень высокий уровень вокала вы уже вышли. Вы не переживайте. А песни писать я вас могу научить. Я поворачиваюсь тогда, когда мне нравится, и мне интересно, что за голос и какой человек стоит при этом на сцене, потому что иногда не совпадает. У вас есть большая гармония, это очень важно для сцены, это Спасибо. очень важно для образа. Я слушала вас своим сердцем, я очень рада, что такая замечательная... Появилась э, в нашем проекте э, исполнительница, певица. Э, я просто хочу вам э, выразить э, свое восхищение. Спасибо и большое. понимать, что вы в надежных руках славы. Ну, э, слава или не слава, мы это еще посмотрим. А почему мы решаем за конкурсантов, я не понимаю. Меня... Яна Вериша, я просто любуюсь. Вот, да, да. да, да я... Я... Выбор да, только да. за тобой. Только за тобой. На самом деле я ценю каждого из вас, но, наверное, все-таки я пойду к Тамаре Гварцетеле. Спасибо. вы не выбрали меня, но это достаточно. Удачи. Удачи. Еще раз обнимаю. Спасибо. Удачи. Вот так. А я понял, это такая тактика у вас теперь. Нет. Так, нет. Конечно, ко мне Я не была войну. уверена, что... Нет, это тактика. Я была уверена, да. что... к я была Вам. А я, я был уверен, что к да? вам. А я был уверен, что ко мне. Звичайно, теж схвилювалися, кричали, плакали, не просто на себе погодили. Так да, було таке, Святослав теж повернувся, але в той момент вашим продюсером якраз було небо. Я думаю, що там все так спродюсувалося. і знаю. Я в хороших руках. Я Це не знаю, просто сказали, що от такі слова хороші, знаєте. А ще переконали опитний чоловік. Мені захотілося втік. Как тебе цінула душевно внутрішньо? Я вас вітаю. Я. <рес> Я проиграл. Я просто болела за Тамару. Не, у Тамары, у Тамары, мне кажется, такая вот тактика уже. Да нет, я не ко мне. Нет, нет, я. Да я не я, не я. И хата не моя. Наступной недели нам будет чем вас дивувати. Everybody, everybody. Никто до вас этого точно не делал. <звы> меня меня знаешь, меня в кресло По нотам и по энергетике вы меня абсолютно зажгли. Вы просто покорили меня. Видвертизи знания. Я вас обожаю. Спасибо. Очень люблю. У него девушка уже есть, поэтому, поэтому ему нужен мальчик. Мы хотим тебя. Участник, который и без нот. Аж страшно. Кто и как Змусить наставників картати себе до віку. Ідіот, ідіот, ідіот. Я собі не прощу тевані када. Це голос країни перезавантаження. Наберіться терпіння, чекати лишилося тиждень. Розверніся, брат